Ну вот ватку поставили. Вот она. Снизу все новые. Болты новые, старые срезали. Вот. На 4 получается. Порона, вот она. Поронная часть посередине. Если я оставил бы так, он дальше порвалось бы и все. Здесь еще ставят, получается, сверху, но сверху ненадежно. Сверху не ставят. Ну, здесь тоже так же стоял. Это не мой экскаватор.